1944 году Михаил Ибраимовна Фука. Напоминаю, что помимо моей бабушки, которая, царство небесное, она умерла, попала в 1944 году под репрессию, ее внучка, то есть Анжела Рустемовна Нафука, ее правнучка Лейла Фука, также попали в репрессию. Поэтому нам пришлось с дочкой бежать из, из своей земли, со своей страны, Пока не будет ситуация не стабилизируется, тяжело не только сейчас нам с дочкой, да? очень тяжело многим людям а украинскому народу, очень тяжело я вам хочу сказать, что среди сбу, Гуры и полиции есть тоже люди, есть конечно не люди, но есть и люди. Поэтому много людей, которые хотят жить в Украине, хотят жить под своим флагом, которые любят, любят Украину, приходится очень тяжело именно выживать. Нам еще немножечко, я хочу сказать, цивильным чуть-чуть легче, я бы сказала, с одной стороны, если бы не было сверху давления на структуры, которые должны задерживать именно тех, которые грабят народ Украины, которые сдают народ Украины. Но, к сожалению, что имеем на сегодняшний день, то имеем. Это первое. Второе. Значит, в Виннице была задержана ведущая Людмила Кушнир, которая инкриминирует уголовные статьи 114 прим. 1, 114 прим. 2. Это как нам, 114 прим. 1, если мы помним и открываем эту статью, именно что там написано. Давайте с вами немножечко все-таки пройдемся. Потому что дана статья не раскрыта полностью, она вообще не раскрыта. Там только написано «перешкоджання збройним силам України и іншим військовим формуванням. Именно чьим перешкоджанием, грудью, зубами, руками, я не знаю, сексом, пирожком, непонятно, что именно автор данной статьи, а данная статья была а, написана именно в 2014 году, именно, по-моему, каким-то Александром из города Запорожье. Ну, если мне память не изменяет. Но мы на ней останавливаться не будем, потому что статья вообще непонятная. А мы остановимся на второй все-таки статье, которая пытается инкриминировать именно Людмиле Кушнир, к ней пришли с обыском в 7 часов утра, как когда-то пришли ко мне. Соответственно, пришли без адвоката. Соответственно, взяли своих понятых. Ну, понятное дело, как всегда дальше, значит, зная о том, что в данном жилье есть несовершеннолетний ребенок или малолетний ребенок или грудной, не не взяли с собой ни социального работника, ни ювенальной превенции по делам детей, ни психолога никого. То есть я э, предполагаю, это мое личное мнение, еще раз повторяю, это лично мое мнение, что э, те, которые приходят, как ко мне приходят, да, это есть насилие не только по отношению к людям, но и есть насилие по отношению к малолетним, грудным и не, или несовершеннолетним детям. Зато, за это тоже предусматривается уголовная статья. Вот если мы возьмем э, анализ практики засасывания статьи 114 Прим. 2 Криминального кодекса Украины, а сам це Несанкціоноване не поширення інформації про направлення переміщення зброї, озброєння та бойових припасів в Україну, рух переміщення та розміщення збройних сил України чи інших утворених відповідно до зап... Саме законів України військових формувань вчинення в умовах воєнного або надзвичайного стану. Доброго дня, кто доеднуется А вот я вам хочу сказать, зачем Людмила Кушнир, город Винница, которая снимала на видео, а именно незаконное задержание людей, как мусора там всегда кричат, что э, розыск у них не было, еще раз наголошую, на это настаиваю, э, у них не было решения сличия судьи на пашукова Дии. И за, за то, что женщина снимала похищение людей похищения с дальнейшим незаконным удержанием, да, отрыманием людей, ей теперь шьют 114 прим 2. Это что? Это, ну, представляете, это уму непостижимо, уму непостижимо так издеваться над людьми. Это мы скатились вниз, мы скатились на самое дно, мы уже не в аду, а мы в чистилище. Вот именно в, в чистилище, там, где идет уже, э, как я так понимаю, да, чистилище от слова чистить, от «чи э, то есть чистится все, вот скажем, как оно есть, понимаете? Ну а как это назвать? Это беспредел, понимаете, полный беспредел. Mm -hmm. Я хочу сказать, что э, все они будут. Я, я никогда ни в чем не снималась. Господи, как вы меня достали, что я где-то снималась. Единственная моя была фотография, это на доске почета возле полиции. Внимание, розыск. Разыскивается особо опасная преступница, которая заставляет учить мусоров закон про национальную полицию. Вот это единственная была моя фотография возле ГУНП и все. Понимаете? И учить Конституцию. Вот была единственная моя фотография. Внимание, розыск, опасная преступница. И все. Так что не надо рассказывать. Поэтому что они решили? То есть они решили уже не применять 114 прим. 1, который они рассказывали на 5 то ТЦКшникам ТЦК и мусорам. Они решили уже применять 114 прим 2. Понимаете? Для меня, если честно, ну, в принципе, ничего удивительного. Почему? Потому что там, если согласно 114 прим 1 Рустемовна взяла в гарем по контракту на один год, а уже контракт скоро зак заканчивается, это более, более 100 военных, то о чем тогда, о чем тогда говорить? Дальше. Хочу сегодня сообщить, что в городе Запол... Запорожье был а, задержан опасный преступник. Зовут его Константин Кириченко, который идет, который идет со мной по сфабрикованному делу который заставлял, людей учить Конституцию, учить закон про национальные полиции. И его, как опасного преступника, сегодня задержала Хартицкое ТЦК. А задержала его за, ш... за что? За то, что Константин решил с документами прийти в Хартицкую ТЦК, именно в канцелярию, и сдать документы, объяснить ТЦКшников, что согласно закону, кто они, что они. Там есть и куча решений суда, есть международное право, есть Венецианская комиссия, да, там решение судьи Должко, решение судьи Ковтуненко. Но ТЦК испугались что Константин Кириченко занесет в канцелярию не только им, а занесет еще в канцелярию народную. И они его решили оставить... Привет, Джокер! Оставить его в Хартицком ТЦК. Понимаете? Чтобы дальше искать... Ну, те, которые ходят без Ухвали Roskowa пошукових дій. вырошилось так. Я за Україну була, і если буду. Все, вопрос на этом закрыт. Я люблю свою страну. Дальше. Значит, все вы уже видели люди, которые хотят жить свободно, которые решили именно сбежать из Украины за границу, потому что их не выпускают. Их начали стрелять. Об этом говорю не я, еще раз повторяю, об этом официально заявила ДБР, Державное бюро расследований. Что потом мне говорили, что Рустемовна, ага, спасибо Ангелина, мне очень приятно, когда вы о себе пишете информацию. Очень приятно подписчиков информацию, вот Ангелина пишет, что она потрепанная какая-то. Но Ангелина, мне вас жалко, займитесь пожалуйста собой. Примите мой совет до видома. Понимаете, поэтому ДБР уже об этом говорит откровенно, то есть человек на вымогу, наголошу, на вымогу зупиниться, человека решили расстрелять. Значит, я подписана в телеграм-канале именно официально на Оповноваженного по правам человека Лубенца, где он открыто говорит: что якщо є порушення прав та свобод людини, звертайтеся. Вот я к вам обращаюсь, кто вважає, не припускає, а є именно аргумент, а не факт, що ваші права нарушаются, пожалуйста, пишіть звернення дальше. Если вы, помимо того, что вы пишете э, звернение на имени Лубинца, там есть очень много гилок, э, которые занимаются военными, инвалидами, э, там, висковыми и так далее и тому подобное. И еще наголошу, что при принятии решения уповноваженный по правам человека должен принимать не один а должны принимать в совокупности. Вот, допустим, как Анжела Ростымова на звертается до уполномоченного по правам человека, должен давать ответ не только э Дмитрий Лубинец, а должен ещё с ними давать в совокупности именно комиссии. Это уполномоченны по правам э, людини, уполномоченны по правам дитини, уполномоченны по правам инвалидів, ещё раз наголошую. Понимаете? Да, а как мне нравится выражение, незнание закона не освобождает от ответственности. А почему у нас убрали право предмета? Ну, кто мне напишет, скажите мне, пожалуйста. Кто мне напишет, почему убрали урок права? Я не русская женщина, я украинка и татарка. Запомните. Кто напишет, тому ничего не будет. Почему у нас решили убрать, в одну книгу внести физику, химию, и, по-моему, географию. Понимаете, вот три предмета, это вообще хотели убрать, а это решили внести в одну книгу и вообще э, очень много э, не э, уделять внимания. Если кто помнит, да, раньше, вот я когда училась, у нас была и арифметика, у нас была и логика. Почему это предметы убирают? Для того, чтобы у нас дети были дебилы. Я говорю так, как оно есть. Дебилы. Им надо дебилы. Им надо рабы. Понимаете? Очень много сейчас, у кого деток, обращаюсь к родителям, у кого есть детки есть э, прекрасные частные курсы, ментальная арифметика. Вот у меня лично дочка в свое время отходила два года на ментальную арифметику. Шикарно, я вам хочу сказать, это насколько мыслення и не только мысленно. Поэтому было интересно не только дочери, было интересно мне. Дальше. А мы ходили на скорочтение. Есть работа техника. Сейчас очень много развивающих, даже если у вас нету финансов на платные, есть очень много в интернете роликов, Пожалуйста, уважаемые родители, вы видите, что происходит, какая сейчас реформа именно для наших детей. Берите, пожалуйста, очень много роликов и с ребенком найдите, пожалуйста, 3 часа в неделю, 5 часов в неделю занимайтесь со своими детьми. Кроме вас, ваши дети, нахрен никому не надо. Зарубите себе на носу. А теперь, заявляю официально, в городе Запорожье школы собираются, собирают поборы с родителей. А именно, значит, собирают на, скажите мне, на салфетки, на туалетную бумагу, сам ты дура, на бумагу для ксерокса. А именно меня удивило на подарок учителю. С какого хрена подарок учителю? А что это только учителю? А родителям? Потому что, если мы помним, когда началась вот эта же женация, кто занимался с детьми? Родители. Кому-то платили 13-ю зарплату? Нет. Кто во время войны занимается с детками? Родители. Почему родителям? Я считаю, что родителям нужно платить зарплату и покупать подарки. С какого хрена э, с какого хрена? мы должны учителям покупать подарки. И какие сейчас у нас учителя? Может, процентов из 100 – это 10%, а остальное не учителя, извините меня, 90%, а их надо на переаттестацию всех, понимаете? Смотрите, вот кто мне пишет там комплименты, выражусь так, да, вот так сетара или еще кто-то, я хочу сказать, это вы пишете о себе. Вы рассказываете людям, какие вы есть, молодцы, пусть люди о вас почитают. А вообще классно, если бы еще была ваша фотография, чтобы люди вас видели. Поэтому еще обращаюсь, если кто помнит, у меня дочка ходила в пятую гимназию города Запорожья, где учитель физкультуры именно вымогала, чтобы дети были в лосинах, там в шортиках, в, брошоне, в, в, в обтягивающем в лосинах, в шортиках, и чтобы на физкультуре обязательно было включено скажите мне камера вопрос для чего ну, для чего? Где? В Конституции написано, чтобы была камера, понимаете? Чтобы дети нагинались там далее и тому подобное. Это не подобающее. Поэтому я вам хочу сказать, что... А родителям хочу сказать, вы ведетесь на поборы. Но если вы решили, вот у вас есть класс, допустим, взять, как мне одна девочка написала, 18 человек, и им всем сказали сдать по 300 гривен. Первое. Если кто-то решил с этого класса сдать, а другие родители не хотят, вы знаете, что начинается? Начинается давление вот этих дебилов родителей по отношению к этой мамочке. Еще раз хочу сказать, что город Запорожье это прифронтовой город. Он должен, был, обесп... должен быть обеспечен всем необходимым, понимаете? Да, буллинг начинается, понимаете? Поэтому обращаюсь в департамент образования города Запорожья провести проверки по школам, по вот этим директорам, по вот этим училкам. С какого хрена, еще раз говорю, идет гуманитарная помощь, которая из-за границы. Там достаточно туалетной бумаги, белой бумаги, и достаточно салфеток для детей. Подарок учителю. Вообще уже. Поэтому я, наверное, знаете, что сделаю. Может прикольнуться, написать зверныня по школам что если они собирают подарок на учителю, я, я везде напишу меня и напишу номер своей карточки. Пусть сбросят мне, а что тут только училкам, пусть и меня сбросят. Понимаете? У нас, я вам хочу сказать, вот осталось, а да, тебе сказал, ты пошел и сдал. Я вам хочу сказать, я помню, моя дочка училась в 76-й школе, ну там месяц, Значит, и мы перешли в 98-й коллегиум. Так вот, хочу рассказать: мы в этой школе сделали полностью класс. И жалюзи, и доски, и все-все остальное. Понимаете? Полностью все остальное. Поэтому я сказала до свидания. Ни копейки. Я больше потом ни копейки не сдавала. И не буду сдавать. Понимаете? Господи, сколько тут дебилов? Это, ну, это, это просто как вы дальше идем. С 1 сентября по ресторанам, не скажу какой ресторан, в городе Запорожье начинается ношение, ну вы поняли чего, я не буду говорить, но вы поняли чего. Я вас поздравляю. Понимаете? Поэтому все уже купили вот эти и готовимся. В магазин пускать не будут. У меня, кстати, дома была э, балаклава. <с> Если бы я знала, что мне так придется срочно уехать, я кому-то бы подарила. Да, Андрей, это, э, я из Запорожья. О, ну вот пишите. Я знаю, кто это пишет. А это именно пишут, э, кто занимается поборами и так далее и тому подобное. Ну, пишите всякие гадости. Так, э, он пошел туда, куда он предлагал мне пойти, пошел сам. Господи, это кабездец какой-то. Идем дальше. Это кабездец. Что у меня была клава делала? Это был подарок именно от полиции. Это когда я в 21 году отказывалась одевать вот эту штучку на лицо. Тогда мне ее подарили, она новая. Как-то так. Поэтому, кто обращается к людям, которые свиницы, значит, Людмиле Кушнир нужна поддержка. Я надеюсь, что там людей очень много. Ну, понятно, что там всякие гадости пишут. И э, люди не проходите, не будьте равнодушными. Дальше напоминаю, про судью Должко, судья э, Кафтоненко, Вин, они нуждаются в нашей поддержке, в нашей поддержке. Кто с их городов обязательно приходить людей поддерживать? Насколько мне стало известно, что судья Кафтоненко вроде как решили, решили заняться там спецслужбы. Понимаете? якось так. Да, да, ну, это пишут всякую фигню. Унитазы поворовали, а теперь пишут. Пришли и пишут всякую фигню. Как бездец. Я вот это читаю. Ну, сколько ботов. Ну, это понятное дело. Так. Дальше. Сто процентов с вами согласна. Дальше, что хочу напомнить. Хочу напомнить, кто не хочет жить в Украине, кто не хочет жить в Запорожье, кто признает другую страну, на канале у Димки Апостола есть ссылка «Хочу к своим». Заходите, заполняете форму и отправляетесь, куда вы хотите. Кто, понимаете, Страна Украина и наши политики это не одно и то же, понимаете? Ну понятно, что там будет ПП, но это понятно, что вы себе рассказываете. Поэтому не надо не сдавать, не предавать кого что-то не устраивает. Можете виїжджати. Ну, понятно, що я от вас ну, другого не ожидала. Що мені гадався там напишете. <рес> я читаю. Я читаю зараз ваше сообщення. Ну, я просто сміюсь. Україна була, є і буде завдяки нашим хлопцям, завдяки нашим збройним України. а у вас зависть. Я вам хочу сказать, как сказала, так и напомню, что у вас идут кто воевать? Алкаши, наркоманы, любители детей, убийцы, рецидивисты. А у нас на краще хлопцы. из за вас гинут цвет нации. Понятно? Вот и все. Ага, вы уже за три дня взяли. Понятно. Ну, капец! И напоминаю: у Путина еще остались вам путевки, путевка в один конец, а именно путевка приглашения это к, к этому Кобзону, поэтому становитесь в очередь и берите. О, какие гадости пошли. Ну вообще, капец. Я, я, я так и знала. Ну вот. Это капец. Я хочу сказать еще больше, что очень много молодежи выехала с России. Они не поддерживают Путина, они не поддерживают то, что вы убиваете нас, убиваете наших детей, берете в плен наших мужчин, от которыми издеваетесь там. Вам оно все вернется, не переживайте. Вот и все. И вы постоянно лезете а, то, что у нас происходит внутри страны. Понимаете? Вы боитесь. Вы знаете, вы боитесь от тюрьмы, но не боитесь идти умереть. Сдохнуть, не умереть, а сдохнуть, как собака. Нет, собак трогать не будем. Как нелюдь. Вот нелюдь. Понимаете? Вот чего боитесь? Вы совершили, вот возьмем историю, да, э, там кто-то из вас был закладчиком, и кто-то из вас, там, э, э, что-то украл, кто-то еще что-то, и мы, вы совершили преступление, и вы вместо того, чтобы отсидеть свой срок за свою ошибку, вы идете убивать нас. Это самое страшное, понимаете? О, начали писать. Вон, посмотрите. Это каздец. Ну ничего я вам хочу сказать. Вы, я хочу сказать, вы ошибка природы. Вот что я поняла, что вы ошибка природы. У нас мы не единый народ. У нас с вами разная, разный менталитет. Насколько у нас с вами разный менталитет? Вы даже себе представить не можете. Понимаете? Как-то так. И самое, знаете, когда ваших дебилов, э, прошваренных про, зо, после зомбоящика, показывают. Я когда услышала, как вы говорите, что Украина напала на Россию. Честно, у меня сначала был ступор. А потом, а потом я начала смеяться. Но это смешно. Понимаете? Я вам хочу сказать, вот то, кто пишет, что на Майдане кричали, а я больше чем уверена, что приехали с России и кричал, выучил вот эту фразу, и кричал на Майдане. Это ваши кричали, это не наши. Это кричали ваши. Вот и все. О, какие гадости. Капец. Да. Спасибо, Джокер. Ну вот видите, что они пишут. Я вообще. Мне просто смешно. Ладно, буду с вами заканчивать. А, в составе Китая. Не забывайте, Заня, там Путин еще раздает кабзону Кобзону на концерт, так что вперед. И можете с собой взять вот те унитазы, которые у нас покрали вместе с трусами, носками и со всем остальным. Капец. Офигеть. О, как пошло. Вообще, капец. О, это мне пишут, что я наци нацистка. То есть я не хочу жить в Рашке. Я чту свои традиции. Я люблю свою Украину, я нацистка. Ну, я так и бездец. Ладно. И напоминаю, что русский язык не, никогда не принадлежал Российской Федерации. Ну, они об этом не знали, а я напоминаю. Все. С вами была Анжела Рустымовна, внучка Джаваира Махмедовича, и внучка репрессованной крымской татарки в 1944 году Михаила Ибрагимовна Фука. Героям слава! А всем, что всі, вот это сегодня писала, вот эта русня, боты или там еще кто-то, оно вам вернется. Не переживайте. Перемога будет за нами. Дякую нашим Збройним силам України. На зв'язку.